сейчас какие-то более конкретные, или во время дискуссии, или во время. <решит> потому что продукты, которые вот через хорошего полчасика вы сможете попробовать, это будут как раз те сыры, которые а я, делаю? я сделаю, делаю, <решит> делаю. И то все продукты будут мелкие производители, имеется в виду и хлеб, и пиво, и, и, и даже самопорт. <решит> Вопрос можно? Да, пожалуйста. Моя фамилия Евгений Лавру, почетный член Украины. Скажите, пожалуйста, ваша ассоциация пользуется теми деньгами, которые выделяются Литовской Республике и Европейским Союзом для возрождения сельского населения? На сегодняшний день нет. А в чем причина? Я знаю, что вы не использовали Литов... Литовская Республика. 2,5 миллиарда евро вернули назад в кассу Евросоюза. Это по информации министра вашего. Никак не использованы. В чем причина? Не знаю, не знаю, Были деньги и не использовали. Может, я не, не всю информацию я знаю, но европейские деньги сейчас больше направлены на ту политику, которая ведется на сегодняшний день. Это до 2015 года есть документ программирующий, который больше направлен на модернизацию сельского хозяйства, также есть на, как бы, на развитие сельского местности, но эти деньги трудно осваиваться. Но наша ассоциация, может быть, не, не попала в это русло, там, где эти деньги были для этого направлены. С другой стороны, видим, что Европейский Союз, в том числе и мы, которые часть Европейского Союза, меняется Меняется анализ, который делает, сколько денег вложили в сельское хозяйство и какой получили результат в сельской местности или какой-то экономический результат, это отношение очень скользкое. Значит, те деньги, которые направлены, очень большие деньги в на сельское хозяйство, они не принесут тот результат, который как бы деньги, бюджетные деньги, которые потребители выделяют на, на, на сельское хозяйство. Они выделяют много денег, а продуктов не получают. Вопрос, может быть, если почему не получили или вообще производители не получают? Нет, а или Мы сегодня не говорим о сельском хозяйстве. У нас нет. это называется э, э, сумма денег, которая выделяется на украинском для самовредования, вот по-русски как это. Самоуправление. Самоуправление. Э, я знаю, что и у вас выделяются деньги. Но если по сравнению с нашим бюджетом, ну, у нас смешные деньги для этих целей выделяются. Там, в пределах 3 миллионов евро на, на то у вас там выделяются более существенные суммы там на коммуникации на дороги там на, на все остальное прочее я это имел в виду не, Нет, это, не, это, это, в, не в развитии я, да, я отвечу на, на, потому что ваш вопрос был из двух частей одно от получили ли они из друг, а другая часть была почему они, мы вернули деньги обратно отсюда от, от, нет. Нет, здесь понимаете, так, я спросил. Если э, ассоциация а не получила я деньги... Я сейчас отвечу вам, потому, почему они не могут получить. Вы, наверное, говорите по программе, которая называется ⁇ Лидер ⁇ Лидер ⁇ он особенно для сельского хозяйства, развития сельского хозяйства. сельской в местности, да. И, и условия ⁇ это получить деньги. Там должна быть община община, которая она, она имеет еще такое название, даже не знаю, по-английски это Local Action Group, а по, как это местная активная группа, ну, так, наверное. Ну, ну, то компания. же самое, что и так, у нас и нас самом и, ряду вайдер, и, уже на этой группе уже требуется очень много там требований идет. И в принципе там, там есть и некоторые Идея была, есть такая, идея философия этой помощи, такая, что было, что местные люди были из, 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 изнизу были инициативы и всех они были профинансированы эти э, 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 инициативы а в реальности выходит так, что в принципе это, э, это не, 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 не могу сказать что это 100%, -100% бывает и, и хороших очень предметов, но в принципе там идет так, как это муниципалитет бывшие политики они создают эту группу и тогда идей там уже нету очень много, и, они, и, просто, и там, чтобы получать деньги, там надо представить такую называемую стратегию. Стратегию, как ты, на, на, какие, на какие средства будут деньги это потребляться. Там есть принципы, две, две, две части, две карманы, Одни идет на инфраструктуру, другое для социальных проблем. Для культуры социальных проблем. И в принципе там получается, что я, я сам на этом комитете, что... Ну, рассматривая эту стратегию. там где-то 90% они тоже же Потому что идеи нету, но ну, как, копируют то же самое идеи, и там в принципе идет на культурные дома, на, на какие-то мероприятия, на э, национальные костюмы и так далее. И, так далее. и, и вот в принципе ассоциации или, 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 маленькие инициативы, если они и не... Если вот они, вот, они вот, в принципе, они большие по Литве, но они очень маленькие по деревне. Там только 2-3 местных жителей, они не могут быть частью этой местной инициативы, так как они очень маленькие. Но наоборот, если эта инициатива увидела, что это нужно, они тогда их пригласили бы. Ну, кратко говоря, что, ну, как и везде, хотели хорошо делать, делали как всегда. Так, эти деньги, которые были как бы на развитие не сельского хозяйства, сельской местности, направлены, они ушли на э, муниципалитеты, э, на, на местное самого, самоуправление, да. которое у нас довольно большое, потому что ну, у нас самоуправление, это, это 35 тысяч жителей, значит, это большие, и как бы районные города эти деньги все пошли, и, а мелкие инициативы, которые медленно... Мы мы На сегодня ничего не 떠�. осталось. Да, нам ничего не осталось. С другой стороны, нет как нет. бы мы сказали, что иногда намного больше можно сделать без денег, чем... Я думаю, что нужно как-то Что если не имеешь свои деньги, какие-то 30%, то не будет 70%. Тем более, что эти маленькие участия, они э, вообще требуются большие административные расходы. Надо занимать специалистов, которые планы делают, которые проекты пишут. Таким маленьким производителям или э, вообще э, по масштабу группам очень трудно найти или даже занимать. И эти деньги не усваиваются, усваиваются только у очень больших ремесленников, которые имеют ресурсы, которые адвокаты есть, которые там платят 10% от, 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 этого всего проекта, потому что не получают, имеет кредитование банков, потому что как финансирование идет через банки, сам ты не умеешь, и идешь в банк, банк требует, начинает опять полтора другое. И маленьким кредиторам это вообще даже невозможно. Он попадется сразу, даже если возьмешь сразу в кредит, тем более, что деньги получаются не сразу, ты должен не внести сам. И банковские спы, деньги, только через какое-то время ревизия делается в твоих бумагах, только когда деньги оплачиваются из, из Евросоюза. Это бывает месяцами, иногда полгода, даже год. И маленьким людям, которые не имеют свои капиталы большие вложения, они просто не, не, могут это взять. И тогда концентрация идет очень большим производителям И это диверсификация большая. Значит, есть очень богатые, их мало, и очень много маленьких, которые вроде бы имеют право получить деньги, но не могут получить, потому что механизмы не направлен на них. Нужно очень больше бюрократии, все, что... Да, и правда, и правда... правда говорят, что это меняется, это меняется, да. и, и я бы не сказал, что так, ну, так уже не бывает белого и черного. Да, правда, где-то посередине меняется, потому что Литва уже идет, и не только Литва, но и Европейская комиссия, уже, уже когда они разговаривают на другой программный период, который будет после 2015 -го года. Уже говорят, что э, э, назвать, вещи ну, публи, деньги, как это, но общественные, общественные деньги они да. должны не идти только для производства, потому что это все платель, плательщиков деньги, они должны идти на какую-то э, общую, общую общую пользу. И общая польза сейчас уже идет, вот как жила сейчас где-то есть. Два-третьих идет на, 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 на прямых выплатах, насчет на производства там, или переработки. Рабо, а сейчас уже идет дискуссии очень серьезно, что это должно быть наоборот, что и, прямых выплат было бы меньше, а что все и, и, общественные деньги должны идти на, на общественную пользу. так сейчас такие критерии есть и, и те, которые там идет на и, и, уменьшение, и, и, уменьшение климата. климата. Это из-за этого